Здравствуйте, уважаемые зрители! В эфире Наждак Медиа и я, Садат Курманбекова. Сегодня у нас в гостях депутат Чоргу Кеңеша и доктор экономических наук Акылбек Чапаров. Здравствуйте, Акылбек Усумбекович. И сразу же мой вопрос. Вчера ваше предложение отправить в Россию кыргызстанцев эшелонами вызвало огромную волну критики в ваш адрес. Как вы можете это прокомментировать и действительно вы так считаете? Я должен вернуться к истокам этого вопроса. Вопрос возник в ходе обсуждения закона о изменении и дополнении закона о миграции. И мной было инициировано поручение правительству рассмотреть проблему авиабилетов и возможностей наших мигрантов обратно вернуться на рабочие места. К сожалению, наверное, я не очень удачно употребил термин эшелоны, да, это в основном военные применяют, когда 2-3 состава одновременно выезжают, это называется эшелоном. Да. Если один состав, то это просто пассажирский один состав будет. Или там эшелон обороны. Может быть, это немножко всех задело, но давайте вернемся к статистике. В прошлом году мы вернули в свою страну тех, кто уехал на заработки. Это порядка около 180 тысяч людей. Они и автобусами, кто-то и пешком пытался, потому что там не было работы, да, вернуться в Кыргызстан самолетами и поездами. В общем, 180 тысяч человек в прошлом году мы вернули. В прошлом году на рынок труда вышло новое поколение наших граждан, те, которые окончили школу, вуз, училище, армию закончили. Да, их количество оценивается от 120 до 150 тысяч человек. В этом году уже в мае месяце обратно еще 150 тысяч человек выйдет. Это в совокупности за 2 года 300 тысяч уже новое поколение, которые хотят работать. Если нет работы, они что-то должны еще делать. Они должны, кроме того, кушать, одеваться, да, жить просто. А для этого необходимо всем работать, зарабатывать деньги. И плюс еще 180 тысяч людей, которые в прошлом году вернулись. В лучшем случае, если все удастся в экономике Кыргызстана, мы можем 30-50 тысяч рабочих мест организовать в этом году. Это в лучшем случае. Если мы Камбарат-1 запустим, одномоментно могут там сейчас начать работу минимум 1000, максимум до 3000 человек. В Кумтыре сейчас работают от 1500 до 2500 до 3000 человек. Да? То есть это самые большие объекты, которые мы смогли бы в этом году постараться как бы запустить. Но кроме того, нам надо же, чтобы и Дордой заработал, надо для этого и границы открыть. Но там работают уже те люди, которые до этого работали, они не могут уже нормально работать. Да? То есть проблемы очень сильно накопились. Где-то около 500 тысяч человек сегодня нуждаются в работе. И в то же время в России я слышу интервью мэра Москвы, Собянина, это один из самых больших городов, да, России, что в связи с тем, что пандемия, многие уехали, очень много рабочих мест. Они ощутили потребность тех людей, которые приезжали и работали. Это первое. Второе, у них стало очень легко получить гражданство. То есть все те граждане, которые были в составе Советского Союза, они получили, раз они могут получить гражданство, сохраняя гражданство Кыргызстана, сейчас есть уникальный шанс найти работу вполне официально и нормально, хорошо оплачиваемую работу. В России сейчас в 3-4 раза дороже заработная плата оценивается усилия труд граждан, чем, к сожалению, у нас в Кыргызстане. Поэтому и стоит вопрос, как их доставить туда. Во-первых, организовать организованный рынок работы. Правительство должно на своем заседании уже начать переговоры с Российской Федерацией, с китайской, там, с казахстанским правительством, где есть необходимость, недостаток в рабочих силах, мы должны их постараться восполнить. Перед этим, конечно, их здесь обучив, дав им какую-то квалификацию. Но самое главное, я интересовался, почему такая проблема с авиабилетами. Самолеты просто пустые к нам не хотят прилетать. Это рынок, никто в убыток себе не хочет работать. Если один из билетов в нашу сторону взяла бы как субсидию правительство на себя, то другая сторона тоже была бы намного дешевле. Билеты не 40, не 50 тысяч, а может быть, как и раньше, там 10-15 тысяч там, самов и стоило. Это один из вопросов. То же самое касается и железнодорожных составов. Да? Они тоже говорят, мы можем отправить составы все, но они пустые же доедут до Кыргызстана, затраты, кто-то их должен восстановить. Мы можем сколько угодно количество ваших пассажиров перевозить, если это будет заключен договор, контракт, и это будет системой.
Любой чартерный рейс это 2-3 раза дороже, чем обыкновенные регулярные рейсы. Да? Вот об этом шла речь. И было просто протокольное поручение от парламента правительству, чтобы эту проблему рассмотрели. Акылбек Усумбекович, скажите, пожалуйста, как вы думаете, из-за чего ваши, такие, скажем, инициативы вызывают такие обсуждения в обществе? Допустим, ранее про паспортизацию баранов, а сегодня про эшелоны. Да, ну паспорт тоже не русское слово, да, паспорт это с итальянского слова, слово «пас» означает движение, а порт, вы знаете, сам порт, да, морской порт, и чтобы любой корабль, чтобы заходить, он должен был показать листочек бумаги, капитан брал на себя ответственность, что все товары и люди здоровые, и никаких болезней нету, да. И только после того, как покажут бумажки, им разрешали заплывать в порт. Оттуда слово появилось «паспорт». Да? И когда это слово было применено по отношению к баранам, многие не поняли, как это так. Да? Хотя любого даже неодушевленного предмета сегодня этот паспорт есть. Да, технический паспорт, да? Там паспорт качества. Там. Может быть, вот эта терминология, то, что я читаю лекции, как профессор, из первоисточника эти слова беру, может, это и мешает в каком-то плане. Для меня лично и для, может быть, многих людей, ну, вам спасибо, вы пригласили, я объяснил, что эшелон – это 2-3 состава подряд, это и называется эшелоном. Но это обычно пассажирские поезда, я имел в виду, и пассажирские самолеты, ни в коем случае не товарные, там, как во времена войны, просто не товарники, да, наверное, многих вот это задело. А в этом направлении, я думаю, нам надо работать только. Надо создавать рабочие места здесь максимально в Кыргызстане, но мы должны быть реалистами. 500 тысяч рабочих мест мы в ближайшие 5-10 лет вряд ли будем создавать ежегодно. Как вы оцениваете нашу сегодняшнюю экономическую ситуацию в стране? К сожалению, она входит в фазу очень тяжелую. В такую фазу мы входили в 90-х годах. В 1995 году такое было очень большое падение ВВП там, после Советского Союза. И сегодня да, очень большое падение, около 10% ВВП. Цены очень сильно выросли среди даже стран ЕАЭС. Самая большая инфляция – это показатель роста цен, в том числе и на продовольственные товары, в первую очередь, самые высокие в Кыргызстане. Самое большое падение экономики в Кыргызстане. Падение экономики именно в сфере торговли и услуг. Она составляет более 52%. То есть если из 600 миллиардов сомов ВВП, внутреннего валового продукта, 300 миллиардов создавалось с помощью торговли и сферы услуг. Сфера услуг полностью везде закрыта. Торговля закрыта, потому что граница закрыта. Из-за этого сом слабеет, доллар укрепляется. Мы для нашей жизнедеятельности привыкли более 80% покупать из-за рубежа. За рубежом продают только за доллар. Соответственно, это все за собой влечет рост цен. Нету работы, значит, падение благосостояния народа. У народа все меньше и меньше денег. Я иногда на такси езжу, даже таксисты говорят, сейчас начали экономить даже на такси сейчас в Кыргызстане уже. Поэтому мы заходим в очень тяжелый период, и требуется от правительства профессионализм, а от людей нужно терпение, и нужно делать, чтобы сохранить максимально рабочее свое место, чтобы доход сохранить. И расходы надо будет уменьшать, как правительству, так и каждой семье. Акылбек Усумбекович, спасибо вам за уделенное время. В эфире была Наждак Медиа и я, Садат Курманбекова.